Всем привет! Это задний барабан ВАЗ-2108. При езде были посторонние шумы в заднем мосту. Ну, моста нету, в заднем колесе. И читал в интернете, что это может быть. И никто не мог мне так толком и ответить. Сказали: разбирай, смотри, проверяй. При разборке, вот смотрите, что произошло. Порвала заднюю колодку пополам. Вот остальная запчасть колодки. Сейчас надо будет искать замену колодки одной. Получается, это у нас какая идет с вытяжным на тросик. Пружины уже никакие. Сейчас будем менять, промывать, все чистить и ставить, проверять. Все, всем счастливо. Тут ручника нихуя не нахуй.